11-месячный ребенок погиб, после того, как опрокинул на себя чайник с кипятком. Трагедия произошла в Коченевском районе Новосибирской области. ЧП произошло еще утром в субботу, пишет «Комсомольская правда». По предварительным данным, родители не стали вызывать медиков и самостоятельно обработали ожоги. Однако вечером того же дня малыш скончался. В региональном управлении МВД сообщили, что материалы по данному факту направлены в Следственный комитет. Точная причина смерти будет установлена при помощи медицинской экспертизы.